Ждем. Да. Четко вижу. Угу. Какая красота. Поймалась. Таймень. Ну, теленок, ребята. Вон какой он здоровый. О, сейчас мы его отпустим. Позиция для вас. Я на фоне них сфотографирую. Сейчас. Прикай. Перешли спокойно эту красивую реку. Ребята, корявая тропа. Вот на этой. Оттуда ступил сюда и упал. Идешь. Вообще. Еще и падаешь. Жестко. Не всего-то недалеко. Радость, когда видишь машину дома подошли по вот этой тропе. Да, жесткая тропинка эта. Он весь вообще мокрый. Жестко. Он костерок заделал сразу около стенки. Нормально. Красивый костерок. Что там по времени-то у нас? 3 часа. Небольшой дождь. Но его как бы и можно сказать, и не было. На зарядку камеру поставил. Не подсоединил к пауэрбанку, как горит. О, костерок какой веселый. Дымит, не гаснет. Правильно. Я не знаю. Короче, этот баллон положили туда, пустой, от брызгалки. Их сжигать надо, чтобы... Чтобы... По идее, надо забирать отсюда. Ну, вот это долгий путь, короче. Ждать.